Заря была красивая и яркая, и звук в себе топила тишина. Летали комары, да кучно стайками, над речкою серебряной кружа. Они касались водной глади крыльями, зудели тонко, прячась в камыши. И на воде, оставленные рыбами, круги там растворялись в той тиши. А позже угасало в небе зарево, и доносился звук колоколов, и замирало сердце, утки плавали. Чтоб описать все, не хватает слов. Золотыми куполами храм поблескивал на противоположном берегу, а через реку мост качался досками, поскрипывал тихонько на ветру.